Всем привет! Совсем недавно мы увидели глобальную презентацию компании Xiaomi. Там она представила отличные производительные смартфоны под названием Xiaomi 11T и 11T Pro. Это флагманские модели с акцентом на скорость работы, зарядки и киномагию, возможности фото и видеосъемки. На первый взгляд может показаться, что модели близнецы. Но если разобраться, то очень важное отличие между ними все же и есть. Отмечу самые основные. Это используемые процессоры и разная скорость зарядки. Итак, основные фишки смартфонов — это плоский AMOLED дисплей на 6,67 дюйма с разрешением Full HD+, и адаптивной частотой обновления до 120 Гц. Закаленное стекло Gorilla Glass Victus, 8 ГБ оперативной памяти, а также 128 или 256 гигабайт своей флеш-памяти. Основная камера на 108 мегапикселей, именно Samsung ISOCELL HM2, стереодинамики и, конечно же, цена. Младшая модель 499 евро, а вот старшая 649 евро и многое другое. А теперь поподробнее. С вами канал Техноум, поехали! В смартфонах установлен, что немаловажно, плоский, а не как принято сейчас делать, не дай бог, загнутый AMOLED дисплей на 6,67 дюйма с разрешением Full HD+, и адаптивной частотой обновления до 120 Гц. Отображение более 1 миллиарда оттенков. Также стоит отметить, что смартфон Xiaomi 11T Pro получил награду за лучший экран класса DisplayMate A+, от лаборатории DisplayMate. Напоминаю, особенностью AMOLED дисплеев является то, что каждый пиксель является самостоятельным источником света. Система управляет каждым таким элементом независимо от остальных. Во время отображения черного света соответствующий пиксель не светится. Именно поэтому экраны AMOLED демонстрируют отличную контрастность и максимальную глубину черного. Оба устройства могут автоматически регулировать герцовку для достижения баланса между плавностью отображаемого контента и энергопотреблением. Экран прикрыт закаленным стеклом Gorilla Glass Victus. В компании утверждают, что Victus в плане устойчивости к царапинам в 2 раза превосходит Gorilla Glass 6-го поколения и в 4 раза других конкурентов. Что касается падений, то Victus должно без последствий выдерживать приземление с высоты менее 2 метров. Для сравнения, официальный предел высоты падения, при котором велик шанс не пойти паутинкой, для Gorilla Glass 6-го поколения 1,6 метра, а для Gorilla Glass 5-го поколения 1,2 метра. Оперативной памяти доступно только 8 гигабайт, а вот накопитель может быть на 128 или 256 гигабайт. Большое внимание уделяется основной тройной камере разрешением 108 мегапикселей с поддержкой HDR10+. Модель 11T Pro дополнительно поддерживает запись видео 8К. Мы получили главный широкоугольный модуль на 108 мегапикселей, обеспечивает размер пикселя 0,7 и медиафрагму f1.75. Дополнен ультраширокоугольным модулем на 8 мегапикселей 120 градусов f2.2 и телефото модулем на 5 мегапикселей f2.4. Врезанная фронтальная камера имеет разрешение 16 мегапикселей и диафрагму f2.45. Есть поддержка разных функций, таких как остановка времени, ночной таймлапс, магический зум и аудиозум. Главный сенсор выступает Samsung ISOCELL HM2, а это напоминает третий 108-мегапиксельный датчик изображения от компании Samsung после HMX и HM1. Он примерно на 15% меньше, чем предшественники, и позволяет уменьшить высоту модуля камеры на 10%. HM2 получил технологию Super PD, более быстрый и эффективный автофокус на базе базового детектирования. Поддерживается запись видео 4К при 120 кадров в секунду. Оба смартфона оснащены стереодинамиками, но 11T Pro дополнительно настраивали эксперты Harman Kardon. Еще он поддерживает технологии объемного звука Dolby Atmos. Есть две сим-карты: 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, NFC и IK порт. Смартфоны работают под управлением MIUI 12.5 на основе Android 11. Производитель обещает 3 года обновлять операционную систему до нового поколения Android. Смартфоны будут доступны в 3 вариантах
расцветок корпуса: серый, голубой и белый. Теперь расскажу основные отличия между гаджетами. Обычный Xiaomi 11T построен на базе 6-нанометрового процессора MediaTek Dimensity 1200 Ultra, тогда как в Pro-версии установлен 5-нанометровый Qualcomm Snapdragon 888. А это, напоминаю, 8-ядерный чипсет, который был анонсирован 1 декабря 2020 года и изготавливается по 5-нанометровому техпроцессу. Он имеет одно ядро Creo 680 Prime, Cortex X1 на 2 и 8, 3 ядра Creo 680 Gold, Cortex A78 на 2,4 и 4 ядра Creo 680 Silver, Cortex A55 на 1,8. За автономность двух гаджетов отвечает аккумулятор емкостью 5000 мАч. В базовой модели есть поддержка быстрой зарядки мощностью 67 Вт. А вот прошка может заряжаться от комплектного адаптера на 120 Вт, восполняя энергию полностью за 17 минут. Старт продаж новинок в Европе запланирован на 1 октября. Xiaomi 11T в версии на 128 гигабайт стоит 499 евро, а на 256 549 евро. Xiaomi 11T Pro в аналогичных модификациях стоит 649 евро и 699 евро соответственно. Кроме того, 11T Pro также будет доступен в варианте на 12 гигабайт оперативной и 256 гигабайт. Всего за $749. Ну что же, ребята, я очень рад, что компания Xiaomi с каждым годом радует своих потребителей, фанатов и так далее, потому что Xiaomi 11T и 11T Pro получились просто замечательные смартфоны. Самое главное, мы получили отличный AMOLED-экран, который может предоставить нам максимум возможностей. Как вы знаете, есть такой рейтинг DisplayMate, и вот там данный смартфон показал себя с наилучшей стороны. Это очень важно. Тем более мы получили адаптивную частоту обновления 120 Гц. Круто, круто. Gorilla Glass Victus, круто, круто. Второе самое главное, на мой взгляд, отличие от других конкурентов, это, конечно же, основная камера на 108 мегапикселей. Samsung ISOCELL HM2. Данная камера может предоставить отличные фотовозможности, а также видео. Видео данный смартфон умеет снимать 4К 120 кадров в секунду или 8К в старшей версии. Чтобы вы понимали, зеркальная профессиональная камера, которая может снимать 4К 60 кадров в секунду, стоит минимум 1500 или $600. Телефон, который умеет снимать 4К 60 кадров в секунду, Samsung S9 Plus, например, стоит $200 БУ. То есть все идет к тому, что мы получим действительно смартфоны, которые уничтожат просто зеркальные камеры. Да, вы скажете, да, как ты такое можешь говорить? Там же сенсор вот такой, там же оптика вот такая, там же все самое лучшее. Нет, смартфоны берут тем, что у данного девайса установлен мощный процессор, который все это обрабатывает, который дополняет пиксели и так далее, то есть делает фото и видео возможности смартфона на очень и очень крутом уровне. Ну что же, на мой взгляд, смартфоны получились отличными. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.